Ну, как жалеет, это жизнь, как бы, к каждому, каждому моменту как в жизни, твое карьерного этапа есть свой, свой временной промежуток. И я думаю, там в 2011 году, когда я сыграл на Евробаскете, я, я просто понимал, что ну, я уже больше помочь сборной, наверное, не смогу. Поэтому приняли решение остановиться. Потом, может быть, немножко передумал, но череда травм, ну, и все-таки все-таки это было верное Решение закончить. И тем более. Я не бросал в сборную, что там, ну, там, что там отказался, не приехал, некому играть. Нет, у нас было много больших, и Слава, и фес, и, ну, ну, там проблем, Агафона Андрюха, там не было проблем, ну, с, с, на моей позиции, поэтому я, ну, со спокойной душой, ну, расстался расстался сборной. Очень интересное сотрудничество было, как бы, его методику, и тренировки, и подход к играм. Очень было интересно все, и было все на очень высоком уровне. Опять же, я еще что-то, да, говорил, что я считаю, что если бы дать такие возможности тренеру украинскому, который там поездил бы на семинары, послушал бы все, по, по, ну, по, ну, как бы, был в, в ну, теме в этого развития баскетбола ну, ну, в настоящее время, я думаю, он тоже мог бы достичь ну, хороших, хороших результатов, потому что там ну, идеально были созданы для нас условия, там, там два года, ну, при мне, а там дальше еще было, по-моему, один год. Ну, было, ну, на моей памяти такого не было в сборной никогда. Такого отношения так, ну, со стороны руководства и со стороны спонсоров ну, поддержка была сумасшедшая. Поэтому мы выдали такой результат. И на Евробаске сыграли хорошо, и на счет мира попали. Конечно, если бы это продолжилось, было бы неплохо. Вернусь домой в ровно, буду восстанавливаться, приведу себя в порядок, готовиться к сезону. Там этот, на месяц есть июль. И в начале августа что-то уже думаю будет ну, более понятно по поводу моей будущей карьеры.